нет? Отлично все, супер. Все нравится, сервис. Все обалденно. Комфорт, уют. Александр, все хорошо? Двадцать с гаком лет. Да. И отвез его на Соловки. И в этот музей отдал. Ну, сейчас посмотрим, где он будет висеть. Я думаю, что он где-то там висит. Это как раз была, там написано было память вот этого Сергея Морозова. Это в Москве, там, говорят, самое, в Доме кино был плакат такой. И плакат старый такой, да? Лёш, не дави на нее. Не чисти. Лёш, глубже. Вот держит. Глубже не могу, чаще могу. Все, сейчас кия. Ногой ударь, она упадет. Нет. Ты держишь, Вадик? Конечно. Сейчас Вадик отлетит. Пахнет? Такая сказка. Хорошо. Ну что, еще одну? Конечно. Не терзай себя.
третий день Алексей уже оделся, одел рубашку, штаны, прогресс. Вадим с биноклем сидит, ищет нерпу, есть хочет. Сани сперли штаны на острове. Говорит чайки, но это не точно. У меня все нормально, как всегда. Единственное, у кого все нормально. Красавчик. Вот за тебя можно порадоваться. Добрый день. Мы лучше. Хорошо. Спится хорошо. Надо. Ты пьешь? Пью, говорит, каждый день. Галина Михайловна, мы не пьем. Мы не пьем. Не, все нормально. Нет. Нет, мы не едим. Мы едим здоровую пищу.
Смотри, течение, смотри как. Ну что, будем пытаться? Ну да, ну давай попробуем. Заночуем Все, деньги, все. Леша, грибани, ты табани. Леш, ну, Ёптана, греби. ты табанишь блядь, сейчас. табань, Ты пап. табанишь. Ты табань, Всё. я Ты- грибу. Сейчас развернемся. Все, Все. я Давай. в другую сторону развернем. Да, через зад. Все через одно место у нас. Да. Табань. Все. Я же сказал, Леш, грибани. Вам грибани, нельзя. грибани. как ты Вы говоришь. как сведенцы, это ужас. Вы только вот закусываетесь на раз, два, три. О, Я не знаю. Табань, греби, Саша, Леша. Пошли. Греби, Батек, греби теперь. Просто греби. Привыкай, скоро бензинчик-то кончится. Вот домой вот так будем возвращаться. Вот тебе по языку тоже надо бы дать. Так не говорил. Смотри, какой здесь. И они же, я как понял, жрут вот этих... Вот этих. как его? Да, вот этих. Как, ну, двухсортый вот этот моллюск. Да, моллюсков двухсортных пожирают. Спасти рабы Его, сущие в Тебе благодати Его, верующие в Тебе с любовью притекающим от великого даровитого Бога нашего, всякий дар всем и кое можно благопотребен, вера непорочное соблюдение, градов наших утверждения, мира умирения, от глада и пагубы избавления. Вот такой у нас завтрак. Вот такие у нас гости. Одна. Вторая. Thank you.
Процветать вам и расти соловки. Спасибо большое за погоду, за гостеприимство. За все. Монаху, как Серафим. Ай? Моисей, ты его спасибо. как только не выскочил. И Алексей. А, ангел мой, будь со мной, ты впереди, я за тобой. Путь. Дай Бог, дай Бог. Баллоны остыли. Да, так и есть. Матрос Александр делает свое дело четко. Матрос. Конечно, как он себя вел там на острове. Да, Алексей? Я молчу. Да, не надо молчать, тебе не надо держать. Че, он ест, что ли, что-то? Не пойму, без нас. Что будет, нет? Без нас ест, ребят, что вы? О, обгладал, смотри, ничего себе. Отлично. Будешь еще? Варененький. Вкусненько. Варененький. А тут раздача гороховой каши. Да. Алексей попросил ему 3 половника, а дали только 1. Ох, закрыли уже. Красотища. Здесь только деликатесов и хляб. Грибы одни, грибы другие. Икра заморская. Баклажанные. Баклажанная. Кетчупы. Заячьи верченые. Головы щучьи копченые. Грузди белые. Да. Илья дал. В Ильин день сегодня едим. Праздник отмечаем. Илья, спасибо за грибы. С праздником тебя.
когда к тебе подлетел и рукой машет. Да, прям вообще. Ты машалавил. Побывал там на удаленке. Нет, в нашей жизни что? Самое главное. Что самое главное получается? Создать трудности, преодолеть их и от этого получить удовольствие. Алексей, у тебя волосы дыбом стоят. Не рисковали. Там морожка сверху. Наели. Думаю, дурак, зачем я нахомячился здесь? Надо было там Прикинь, я думал, Уже не морожка лезет. на болотах, а там все в Там бочежинах. в такая этих круглая. Нет, чтобы принесли с собой в карман. На каком На вторую, а потом еще на третью здесь. Вода, ну, воду не захотели. Вроде что воду там. не захотели лезть. И опять на гору, опять спустить. Такого геморроя не хватает. Ничего. Ты снимаешь видео, что? Как он вкусно ест. Да не то, это просто ума есть можно. Черничка. Да, вкусно. Да, не то слово. Ой, вкусно, чистенькое. Ой. Надо еще в грязи намазаться. В голубой. Ну.
Прям будешь святой. И походить во время отлива. Помогите, помогите. Август повесил лето на гвоздь, и разбежались дворовые кошки. Тихо заплакал застенчивый дождь, опять барабанит слезами в окошко. Дверь на замке, на щеколде окно. Сердце стучит, сдаваться не хочет. Жизнь моя просто на лето одно стала короче. Сколько дорог не успел я пройти, сколько чудесных мест не увидел, разных людей повстречал на пути. Одних полюбил, других ненавидел. Где моей жизни дырявое дно? Где вы, черничные темные ночи? Жизнь моя просто на лето одно стала короче. А завтра здесь также, я как понял, в этом противне будем блины делать, да? Если не возражаете, Нет. Не хочет. Жизнь моя просто на лето одно. Стало короче. На замке.
Вот так получается черничное варенье. Карельское. Долгими поморскими вечерами. Да. Он. Коротали вечера называют. Мужья не пьют водку. Нет, Мужья думают о семье, конечно. о родных и близких, Естественно. которые с нами нет, О чем же которыми еще? теплыми, долгими зимними вечерами Нет, вы еще посмотрите, со он своими не просто так, он любимыми. в сетке там. мы будем кушать черничное варенье. И вспоминать о походе. Да. О других, о будущих дорогах, в которых наши жены отпустят нас за черничным вареньем. Глубоко, а? Очень. Все? Даже глубже не стоит. Мне кажется, сейчас оттуда потечет. Вот так вот. Все под контролем. Нас тут, можно сказать, дрючат мошка и комары. А мы И дрючим очень чернику. сильно. Дрючим чернику. Я тоже здесь. Алексей варит там. Еще одну деревяшку Видишь, деревяшка. Ой, пап, там на свое усмотрение. Нет, деревяшка подгорает там, нижний который. Я помешу. Ну, не Погнали. кипит Погнали. За каждую промахнувшуюся ягоду я Вторая. таких получаю. еще. Ладно, не сочиняй. Ну, не Его сочиняй. Выдвигаемся в Время путь. 4:35. Идем в сторону Беломорска. Не раскачала. Ангел мой, будь со мной.